Друзья, всем привет! На связи команда AST Plus EU Company. И у нас сегодня необычный видеоролик. Это интервью с собственниками двух компаний. Итак, знакомьтесь. Антон Смирнов. Привет. Владелец EU Company, дилерский центр Ситрак. И Дмитрий Говоров. Привет. Компания AST Plus, перевозка крупногабаритных и тяжеловесных грузов. Ну а меня зовут Дарья Зайкова. Я являюсь бренд-менеджером компании AST и организатором данного видеоролика. Обращайтесь. Сегодня мы поговорим о том, почему в EU Company было принято решение стать дилерским центром грузовиков Ситрак, какие есть выходы на завод в Китае и какие есть фишки в сервисном обслуживании грузовиков данного бренда. А со стороны компании AST Plus будет дана объективная оценка об эксплуатации данного бренда за последний год. Также мы заедем на сервисную станцию EU Company, посмотрим, как там у ребят обстоят дела, а также мы увидим новый грузовик AST Plus и расскажем о его характеристиках. Ну что, поехали? Антон, расскажи немного об истории своей компании. Компания EU Company – это достаточно молодая компания. В 2022 году мы начали деятельность, но команда, которая участвует в работе этой компании, она сформировалась достаточно давно, больше 15 лет назад. Мы работали в автомобильном бизнесе с тяжелыми грузовиками всегда, занимались кузовостроением, продавали прицепы, прицепную технику. В 2022 году многое изменилось, и, соответственно, появилась необходимость что-то менять, что-то делать новое. Так мы нашли для себя китайский бренд Ситрак. А как в вашей команде пришла идея о дилерстве? Мы стали изучать доступные на рынке грузовики, смотреть характеристики, исходя из своих каких-то требований, поскольку наш опыт как кузовостроителя требовал определенных характеристик от грузовиков, от грузовых шасси. Плюс наши сегменты, где мы работали, это лесной сегмент, сегмент тяжелой техники, он требовал определенных характеристик. Поэтому мы изучали, смотрели, и Ситрак нам понравился больше всех своим модельным рядом, какими-то перспективными возможностями. Ну и, естественно, там какими-то характеристиками именно по технике. Начали изучать этот вопрос. К счастью, оказалось, что наши партнеры, с кем мы уже до этого работали, являются дистрибьютором компании Ситрак, поэтому мы договорились о дилерстве. Антон, а какие можешь назвать преимущества вашей компании перед конкурентами? Преимуществом компании я считаю то, что в отличие от большинства дилеров, Ситрак и Хова, мы предлагаем более комплексное, нестандартное решение. У нас очень большой опыт кузовостроения, больше 15 лет мы этим занимались, и мы смотрим на автомобиль немножко с другой стороны, то есть мы не продаем готовый продукт, а готовы дорабатывать, подстраивать продукт под конкретные требования клиента. В связи с этим у нас установлены хорошие контакты с китайскими коллегами напрямую, они приезжали к нам на производство, мы знакомились с ними, потому что мы являемся компанией-застройщиком, и для этого нужен прямой контакт с Китаем, с заводами для обсуждения технических вещей, сертификационных всяких вопросов и так далее. И вот здесь мы можем предлагать вот такое комплексное решение, кроме стандартного продукта, который производит завод, мы можем дорабатывать тот продукт под конкретные требования в конкретном месте, точке времени для конкретного заказчика. Наверное, вот здесь и кроются основные преимущества нашей компании. Дмитрий, расскажи, пожалуйста, о своей компании и об особенностях вида деятельности. Компания AST была создана в 2009 году как небольшая экспедиторская компания. Со временем мы развивались, и нам потребовался собственный транспорт. На данный момент в автопарке компании 40 сцепок находится. Помимо перевозок крупногабаритных грузов, мы занимаемся также внутрипортовым экспедированием в портах Санкт-Петербурга, Новороссийска, Владивостока. В целом, перевозки именно негабаритных грузов – это довольно интересное направление, нестандартное, какие-то сложные задачи решаем. Перевозим стратегические грузы, принимаем участие в каких-то больших стройках. В общем-то, чем мы занимаемся. Дмитрий, а расскажи вообще, почему выбор пал на грузовик Ситрак? Исторически наша компания взаимодействовала с Volvo и Renault. В основном эти бренды были представлены в нашем автопарке. В 2021 году мы заказали 12 единиц с производством на 2022 год. Планировали получать по одной штуке в месяц примерно. Успели, соответственно, мы получить только в январе и феврале 2 единицы. И далее, были введены санкции. Соответственно,
нам пришлось придумать что-то новое. Да, мы посмотрели на Восток, на китайских производителей, проанализировали всех. Да, я съездил на выставку, посмотрел, понял, что из всего, что представлено, Citrac самая сбалансированная машина, интересная, собранная по лицензии крупной компании немецкой. В общем-то, поэтому мы решили его применить в своем автопарке. Также нас подкупило то, что бренд Citrac очень активно заходил на российский рынок, и многие дилерские центры, которые ранее занимались европейскими тягачами, начали предоставлять сервисные услуги для Citrac'ов. Соответственно, самая широкая сервисная сеть по России. Много дистрибьюторов, много дилеров. В общем-то, если что-то случится где-то в регионе, ты не останешься без помощи. Угу. А расскажи подробнее, какие результаты удалось получить за последний год? В целом, по применимости грузовиков Citrac именно к негабаритным перевозкам, да, то есть это тяжелые условия перевозок, где-то там и бездорожье есть немножко, они себя отлично показали. Расход топлива на уровне европейских брендов. Мощность хватает вполне для перевозки даже тяжелых грузов, 80, 90, 100 тонн. Силовая линия вопросов также не вызывает. И, естественно, не без минусов, как говорится. Были вопросы по шумоизоляции у водителей, но этот вопрос, в принципе, недорого и быстро решается. Также там первые машины приходили на самосвальной резине, которая к нашему виду перевозок не подходит. Поэтому нам пришлось поменять. В целом какие-то мелочи еще там по электрической части были. Сейчас мы уже все это знаем. Покупая новый грузовик, ставя его к себе на баланс, мы сразу же все это исправляем. Где-то у нас около недели занимает полная подготовка нового тягача к работе. Друзья, ну а мы уже переместились на базу U-Company, которая находится на юге Санкт-Петербурга в городе Пушкин. Дмитрий, расскажи, пожалуйста, как вообще начали сотрудничать с U-Company? В мае 2023 года к нам обратился один из машиностроительных заводов Санкт-Петербурга с просьбой перевести их продукцию на транспортный фестиваль, который проходил на Манежной площади. Это был вагон метро нового поколения. Нам эта идея показалась классной, прикольной. Мы сняли хороший ролик, красивый. Можете посмотреть в наших соцсетях, кстати. Когда мы узнали об этом фестивале, мы решили повзаимодействовать с публикой и договорились с организаторами разместить там свой тягач, брендированный Citrac, и поставили для привлечения внимания фигуру Джейсона Стэтхэма, как и самого известного перевозчика на свете. Соответственно, Антон был посетителем этой выставки, он заметил Джейсона, не смог пройти мимо, и оставил свою визиточку Дарье с предложением посотрудничать, передать визиточку мне. Мы как раз в этот момент искали нового подрядчика по сервисным работам, и, в принципе, по покупке как дилера. Не большую какую-то компанию, а уютную, скажем, с понятным руководством, к которому можно напрямую обратиться для решения каких-то возникающих вопросов, чтобы можно было в ручном режиме, все это решать. И тут визитка Антона, мы созвонились, приехали, встретились, познакомились, посмотрели ремзону, поговорили о планах, поговорили о философии каждой из компаний, поняли, что мы близки по духу, собственно, с тех пор и начали сотрудничать. Ну а за нашей спиной вы сейчас видите новый тягач для компании AST+. И хочу как раз Дмитрия спросить, какие характеристики у нового тягача, что можешь рассказать? Да, мы, во время первых переговоров с Антоном озвучили потребность в тягаче рессорном 6х4 под тяжелые грузы. Нужен был тягач, скажем, в довольно близкой перспективе. Такого подходящего не нашлось, но Антон предложил тягач на воздухе, который должен был в течение месяца прийти к ним на базу, который можно было купить. И как раз в этот же момент, по счастливой случайности, один из наших поставщиков тралов предложил нам шестиосный трал с высотой погрузки 0,9, и под него подходил именно воздушный тягач. Соответственно, мы обо всем договорились, подписали договор, однако со сроками поставки у нас произошла небольшая заминка. Тут Антон лучше расскажет. Да, такое часто бывает с китайскими грузовиками, к сожалению. Связано это в первую очередь с тем, что не налажена еще инфраструктура на Дальнем Востоке. И таможенная вся эта история не готова к такому наплыву техники, который начал вступать на территорию России. Соответственно, когда мы договаривались об этой машине, нам подготовили очередной сюрприз, увеличили утилизационный сбор.
все машины, которые были готовы, начали стремительно завозить, чтобы успеть под действующий утилизационный сбор на данный момент до увеличения. Соответственно, возникли огромные очереди на границе, возникли очереди бюрократические, там, в документах. Все это привело к тому, что сроки поставки сдвинулись. Вот. Но главное, что мы успели привезти машину по старой цене, по старому утилизационному сбору. Вот. Это, я считаю, самый важный момент. Да. Мы компанию U-Company нисколько не виним в этой задержке. Да. Понимаем конъюнктуру рынка, что не так все просто с китайскими дилерами, с китайскими производителями, как было с европейскими. Но я думаю, что мы все научимся. Но, может быть, в будущем станет даже проще. Европейцы ко всему этому шли десятилетиями, китайцы только начали. Судя по темпам, с которыми они осваивают, да, я думаю, что они быстро нагонят, и мы увидим хороший уровень сервиса. Ну, сейчас предлагаю пойти посмотреть сервисную станцию U-Company, и как раз там стоит наш тягач. Но мы сейчас находимся на сервисной станции U-Company, где стоит наш тягач. Дим, расскажи, что сейчас происходит. Значит, это один из первых наших ситраков. Год назад практически мы его получили. На данный момент у него пробег 120 тысяч километров. У него плановое большое ТО. Значит, ребята все смотрят, проверяют. Нареканий никаких нету. С водителем только что мы разговаривали, он вполне доволен, говорит, очень мягкая машина, все его устраивает. Соответственно, с учетом нашего утепления она теплая, поэтому все хорошо, плановое обслуживание. Супер. Антон, расскажи про ваш сервис. Ну, как я раньше говорил, дилерство по грузовым автомобилям – новое направление для нас. Мы развиваем сервис с начала года. И основное, что мы делаем, это учимся. Учимся вместе со всеми, потому что машины новые для российского рынка, это новый бренд, новый производитель, несмотря на свои корни. Тут много изменений. Для того, чтобы знать все эти особенности, нужно просто время, людям нужно научиться, освоить. И главное в этом всем знать, где посмотреть, да? То есть найти контакт. Слава богу, это есть. Мы работаем через дистрибьютор компанию Байкал Автотрак. Это дистрибьютор по ситраку. Мы являемся дилерами от этой компании. У них очень хорошая техническая сервисная поддержка. Мы 24/7 в контакте со специалистами, с техническими специалистами. Они, в свою очередь, в контакте с заводом. Плюс у нас есть возможность задавать какие-то вопросы напрямую заводу. Это больше связано с кузовостроением, с нашим другим направлением, но тем не менее. Поэтому сейчас такая фаза обучения, наладки процессов, построения хорошего, эффективного сервиса. Так и работаем. Антон, расскажи о планах по развитию сервиса. Самое главное, считаю, это обучение персонала, потому что от этого зависит качество услуг и вообще, в принципе, развитие. Совместно с компанией Байкал Автотрак и их новым, недавно открывшимся центром по обучению, это Академия Ситрак, которую они открыли буквально вот в прошлом месяце совместно с китайской стороной. Мы планируем регулярно отправлять наших сотрудников на семинары по обучению, по повышению квалификации. Это, я считаю, залог успеха. Также в этом здании мы находимся не одни. Мы здесь давно соседствуем с еще одной компанией, которая почти 20 лет занимается сервисом грузовиков DAF европейских. Не так давно мы договорились о сотрудничестве, об объединении наших усилий по обслуживанию китайских грузовиков Ситрак и Хола. Учимся друг у друга, это нам дает возможность расширить предложения для клиентов, расширить наши возможности и по количеству постановочных мест, и по времени работы, и по квалификации. Поэтому, с надеждой смотрим в будущее и видим, что будем развиваться и улучшать качество для клиентов. Друзья, ну а мы почти закончили и оставили для вас напоследок самое интересное – это блиц для Дмитрия и Антона. Итак, первый вопрос. Что нужно, чтобы оставаться на плаву в нестабильные времена? Есть, знаете, у строителей правило 3 К. Контроль, контроль, контроль. В моем случае, с учетом данного вопроса, я его изменил на свое правило 3 К. Это команда, команда, команда. Еще раз команда. Я полностью уверен в том, что стабильность компании зависит напрямую от ее сотрудников, от их преданности, мотивированности, от их вовлеченности. В целом, вот
это мы и культивируем в своей компании, чтобы нестабильные времена пережить спокойно. Ну, я считаю, что очень важна внутренняя мотивация. Что дает тебе такую мотивацию? У каждого это может быть разное, но без внутренней мотивации сложные времена точно не пройти. Ну и, конечно, надежные партнеры, друзья – это самое важное всегда. Второй вопрос. Какие черты характера помогают вам вести бизнес? Ну, тяжело всегда себя хвалить, когда такие вопросы спрашивают. Вот. Ну, как мне кажется, да, в моем случае это некая дальновидность, то есть мы пытаемся предугадать веяние рынка. И, там, например, мы одни из первых, кто начал переходить на тягачи Ситрак, мы не стали ждать, что что-то поменяется, что-то вернется. Вот, мы сразу же сделали заказ и, соответственно, начали их эксплуатировать. Помимо этого, у меня есть харизма, то есть мне легко общаться с людьми, я легко нахожу контакт, легко провожу переговоры, а также в любой ситуации я всегда позитивно настроен. Даже если происходит что-то неприятное, это не повод унывать или показывать свое уныние. Нужно обязательно искать пути выхода с хорошим настроением, пытаться преодолеть трудности. Я сильно хвалить там себя не готов, вот, но мне кажется, да, если надо, мне кажется, что вот такая хорошая сторона – это то, что я стараюсь всегда доводить начатое до какого-то логического завершения, до конца, не бросать на полпути. Это важно. Всегда есть противодействие. Чем сильнее какие-то изменения, тем больше это противодействие. И вот стойкость, умение довести дело до конца – это важная черта, которая приводит к успеху в бизнесе, да и в любом деле, в спорте тоже. Ну и у нас остался третий вопрос. Бывает ли у вас выгорание и что вас заряжает? Ну, естественно, бывает такое, что тебе лень что-то делать, бывает такое, что проблемы замучили, и нужно как-то перезагрузиться. Ну, наверное, это и называется выгоранием. Я этот вопрос решаю при помощи спорта. Я занимаюсь любительским триатлоном, да, на любительском уровне. Вот у меня даже кепочка Ironman, я эти соревнования проходил. Ну, триатлон – это довольно такой сложный вид спорта, затратный по времени, но это время тренировок я использую для того, чтобы побыть с собой наедине, разгрузиться. Когда ты там делаешь длинную, например, беговую тренировку, там пару часов у тебя есть, ты можешь о чем-то думать, можешь ни о чем не думать. Плюс, опять же, во время соревнований ты получаешь очень много позитивных эмоций, тебя люди поддерживают, твои близкие, друзья приезжают. Ну и в компании мы также культивируем, как ты знаешь, спортивный образ жизни. У нас есть свой собственный спортзал, куда каждый сотрудник совершенно бесплатно может ходить и заниматься спортом. Огонь. Что я делаю? Ну, понятно, что у всех бывает выгорание или утомление. И здесь, наверное, еще одна точка соприкосновения наша с Дмитрием, потому что я тоже люблю спорт. На любительском уровне тоже занимаюсь спортом. И там и зал, и хоккеем я занимаюсь. Вот, люблю футбол. Как я решаю там какие-то вот вопросы свои внутренние? Одним из способов является какое-то любимое дело, которое не имеет отношения к бизнесу, которым там я занимаюсь. Например, у нас есть спортивная команда детская, Академия футбола Крестовский, вот, и мы ее поддерживаем, спонсируем, я помогаю в ее развитии, там занимаются дети, там примерно 50 человек, мальчишки, девчонки ходят, занимаются футболом, участвуют в турнирах, я приезжаю, болею за эту команду, один из моих детей играет за эту команду, естественно, и я нахожу в этом, ну, какую-то такую разрядку, вот. Отдушину, да, мне это очень нравится. Я даже хочу Дмитрию подарить футболку этого клуба, ну, в знак, так скажем, нашего единомышленного отношения к спорту. Я надеюсь, размер подойдет. Вот, я примерю, пришлю фото. Если не подойдет, поменяем. Вот. Как это принято в футболе. Вот. Надо... Красота. Да, класс. Наша компания спонсирует футбольный клуб Крестовский. Поэтому отлично. Вот. Спасибо. Спасибо. Очень удачи красиво. в спорте. Спасибо большое. У нас, в свою очередь, тоже есть небольшой памятный подарок. Мы много внимания в АСТ уделяем милым подаркам, мерчу. Это замечательная наша новая разработка, поясная сумка с нашим логотипчиком. Внутри очень интересная подкладка со схемой полуприцепов, куча карманчиков, сумка влагозащитная,
Сам с такой хожу, поэтому, Антон, носите на здоровье. Супер, спасибо. Друзья, ну а мы благодарим каждого из вас за просмотр данного видео. Ставьте лайк, пишите в комментариях, как вам такой формат. Ну и задавайте свои вопросы Антону и Дмитрию, они обязательно на них ответят. Обязательно перешлите это видео своим друзьям и знакомым, которым интересен автобизнес и перевозки. Оставайтесь на связи. Пока-пока. Пока-пока.